Под рукой уверенный поэт. Под рукой уверенный поэт, струны трепетали в легком звоне, струны золотые, как браслеты, сумрачные царицы беззаконий. Опьянили зовы сладострасти, спешили поздние зарницы, но недаром звякнули запястья на руках беднеющей царицы, и недаром взором заблистали раб. Делил с ней частью этой ночи, лиры положили в лучшей зале, а поэтому мы выкололи очи.